подожди. Вот, давай. Елена Александровна Благинина. Котенок. Я нашла в саду котенка. Он мяукал тонко-тонко. Он мяукал и дрожал. Может быть, его побили, или в дом пустить забыли, или сам он убежал. День с утра стоял ненастный, лужи серые везде. Так и быть, зверек несчастный, помогу твоей беде. Я взяла его домой, накормила досыта. Скоро стал котенок мой, загляденье просто. Шерсть, как бархат, хвост трубой. Да чего ж хорош с тобой? Молодец, цветочная моя, умничка. Знаешь, перед чужими еще проще выступать, чем перед своими. Свои обычно не стесняются человека помидорами забрасывать, а чужие все ж таки вежливость соблюдают, поэтому перед чужими легче выступать. Давай, ага. День Победы, как он был от нас далек, как в костре потушен таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах, это праздник сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Ни ночи мартыновских свечей не смыкала наша Родина очей. Ни ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах, это праздник сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Здравствуй, мама. Возвратились мы не все. Босиком. Босиком бы пробежаться по России. Пол Европы прошагали, пол земли. Этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах, это праздник сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Я считаю, вообще не безнадежно. День Победы. Подождите. День Победы, День Победы, как он был от нас далек, как в костре Потухшим таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли. этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник. Саша ничего не путал. Нет, он меня путает. Он спешит куда-то. Ну, Танюш, давай так, вот в музыке такого нет. Давайте сейчас еще разочек начнем, я ей скажу. То есть ты поешь и поешь, а кто там как поет, главное, чтобы ты линию ввела свою. А Саша к тебе будет подстраиваться, если что. Все, давайте заново. Давайте, у нас, по-моему, вставлена она. Давай попробуем. Давай попробуем. Сейчас я ее вставлю. У нас даже где-то есть эта музыка на рабочем столе. Я найду, куда воткнуть эту штуку. Половина этого. А нет, что я уже предлагала, в принципе. Так, ну все. Готовы? Включаю. На-на-на-на-на-на-на-на.
порохом пропах. Это праздник сединою на висках. День Победы, День Победы, День Победы. По-моему, низковато просто. Здесь сложно октаву поменять, поэтому сейчас я еще вам минус включу. А это другая. Как он был от нас далек. Танюш, погромче. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. На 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 на. На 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 на. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Начинай, короче, ты. Как он был от нас далек. Кострее потушен таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли. Этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы Порохом пропах. Это праздник сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. На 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 на. У мотылек кирпичей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели. Этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Здравствуй, мама, возвратились мы все. Жарко по росе. Этот день мы приближали, как могли.
Этот день победы порохом пропах. Молодец, Санек. Вот. Это радость со слезами на глазах. День победы, день победы. Молодцы. Круто. Егор, а у тебя голос хороший, а ты так сидишь и так скромно, тебя почти не слышно. А давай сейчас ты будешь запевать, а они под тебя подстроятся. Давай? Давай? Ты будешь главный? Мы так... Какие огроменные капли. Обалдеть. Вот такие, как я домой поеду. Ну ты пока не едь, если что, мы разберемся, да. Обалдеть. Давайте сейчас у нас Егор главный, а вы помогаете. Сейчас у нас тут Танюшка была главная, ребята подстраивались. Сейчас Егор будет главный, а потом Сашка будет главный. Окей? Договорились? Чего, я тут сидеть буду? Нет, почему? Вы можете стоять на прежних местах, просто ориентируйтесь на Егора. Егор будет Нет, давайте мы потом по одному, да. Я переживаю. Ничего страшного. Ничего страшного, я хочу... Танюш, не капризничай, я понимаю, конечно, но не надо конючить. Так, начинаем. День победы. Нет, не ты. Начинает у нас Егор. День победы, как он был от нас далек, Вот. как стрел потушен таял уголек. Были звезды, обгорелые пыли, этот день мы приближали, как могли. Это день победы, порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Дни и ночи, уморительных течений, смекала наша Родина честь. Дни и ночи, битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Это день победы, порохом пропах, это радость. Сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Здравствуй, мама, возвратились мы все, Босиком бы пробежаться по росе. пол Европы прошагали пол земли. Этот день мы приближали, как могли. Это день победы, порохом пропах. Это праздник, сединою на висках. Это радость, со слезами на глазах. День победы. День победы, день победы. Молодцы. Так, теперь, Саша, ты главный. 7:07? Нет, 6-го, они неправильные эти часы. Еще разочек, Саша. Все время перескакивает. Я бесполезно, я переставляю, да. То же самое, врет и все. День победы. Как он был от нас далек, Саша, ты главный, помни об этом. Главный всегда громко. Давай. Этот день мы приближали, как могли. Этот день победы, порохом пропах. Это праздник, сединою на висках. Это радость, со слезами на глазах. День победы, день победы, день победы. Дни и ночи у мартыновских печей не смыкала наша Родина честь. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот день победы, порохом пропах. Это праздник,
Победы, День Победы, День Победы. Здравствуй, мама, возвратились мы все, босиком бы пробежала в скорости, пол Европы Прошагали пол земли. этот день мы приближали, как могли. Это День Победы, город нам пропал. Это праздник, сединою на висках. Это радость, со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Молодцы, красавцы, все.